колобаку не трогай. Это колобака, и колобака по-английски будет колобака. Не, конечно, можно было бы сказать dog, это было бы более правильно, но нам же важно сохранить колобака, поэтому колобака. А как будет трогать? Вы скажете, это же элементарно, touch. Ну а как трогать в значении трогает мою душу? Как эта колобака меня трогает? Трогательная колобака. Не буду городить интригу, там тоже touch. Но тогда вы спросите, Дима, зачем было записывать такое длинное видео? Все дело в том, что this колобака touches me. And I want this колобака touches you too.